Бытует мнение, что даже после вакцинации люди заболевают. Мы связались по телефону с терапевтом Гудаутского ковидного госпиталя Эльвирой Бгамбо, которая также занимается и вакцинацией в Гудаутской больнице. Как сообщила нам врач, в госпитале нет больных ковидом после введения обоих компонентов вакцины. Однако есть несколько человек, которые заболели после первой вакцинации. Но опять-таки это произошло из-за несоблюдения ограничительного режима после прививки. Люди были в плотном контакте с больными коронавирусом и сами заразились, говорят медики. Течение болезни более благоприятно, чем у других больных, то есть они не дошли до реанимации. Поражение легких менее 40% у всех, менее 50%. Насчет того, что вот бытует у нас мнение, что сделаю вакцину, заболею, не сделаю вакцину, заболею, это полная глупость, потому что все в мире пандемии лечатся только вакцинацией. Поэтому комментарии, которые иногда читаешь, просто поражаешься. И становится за наших людей и стыдно. Медики в один голос говорят, что вакцинация защищает от заболевания COVID-19 или как минимум предупреждает развитие тяжелых форм этого заболевания. Прививку от коронавирусной инфекции люди переносят по-разному, но в подавляющем большинстве случаев, если даже и проявляются побочные эффекты, то в виде небольшой температуры и недомогания в течение 1-3 дней. Но опять-таки есть те, кто остерегаются вакцинации, опасаясь каких-либо тяжелых последствий. Понятно, что у некоторых людей будут какие-то побочные действия. Начнем с того, что можно выпить таблетку анальгина или парацетамола и получить аллергическую реакцию. Не потому, что это вредная таблетка, а потому, что организм индивидуально среагировал. Это все понятно, такие вещи будут не исключением, но это будет не каждый второй. У меня лично было 2 аллергические реакции. Как аллергические реакции? Они были поздние, то есть как они протекали. У некоторых была, у одной пациентки тошнота возникла, у второй очень сильно крутило суставы. Они связали это с вакциной, что, конечно, под вопросом. И на вторую вакцинацию отказались, и мы уже не стали рисковать. Одни из самых тяжелых – это аллергические реакции тяжелые, в том числе анафилактический шок. Мы привили уже больше 4000 людей, и, к счастью, тяжелых последствий вакцинации у нас не было, не отмечалось. Там было пару аллергических реакций в виде крапивницы, поэтому вторая доза вакцины была пациентам не введена, потому что анализы крови не соответствовали. Есть единичные случаи, которые осложнились. Это те люди, которые контактировали непосредственно у себя дома, уже контактировали с больными, то есть не сказав уже, не предупредив врача, они пришли, провакцинировались, то есть не сделали ни ПЦР-анализ, не сделали ни антитела, в общем, не проверили свои антитела, так пришли, провакцинировались. Само собой, если уже в организме есть этот вирус, мы вводим вакцину, и там уже идет осложнение. На просторах сети интернет немало информации о якобы возможном чипировании населения путем введения им вакцины от коронавируса. Кто-то скажет, что это факт из области фантастики, но ведь есть и те, кто в это верит. У медиков на этот счет свое мнение. Вы знаете, наших телефонов достаточно, чтобы получить всю информацию о нас. О том, с кем мы кушаем, с кем мы сидим, с кем мы общаемся, куда ходим. Поэтому ни о каком чипировании здесь речи быть не может. В любом случае вакцина разработана для спасения народов, для спасения вообще людей на Земле. Поэтому она принесет больше пользы, чем вреда однозначно. С 11 мая в республике проходит бесплатная вакцинация от коронавирусной инфекции. В настоящее время порядка 4500 человек сделали прививку от коронавируса по первому компоненту. По второму компоненту привилось 2052 человека. Активная вакцинация идет среди работников госструктур. Всего в Абхазию было доставлено 6500 доз российской вакцины «Спутник В». Наш министр ведет с Российской Федерацией переговоры, и я думаю, через определенное время это все решится, и у нас будет новое поступление вакцины. Количество людей, обращающихся в поликлиники и больницы за ПЦР-диагностикой, с каждым днем растет. В последнее время практически каждый день количество людей, у которых тест показал положительный результат, превышает 100 человек. Что неудивительно, люди фактически перестали носить маски, соблюдать социальную дистанцию. Пренебрегая всевозможными правилами безопасности, активно посещают массовые мероприятия. А в это время врачи безвылазно дежуря в больницах изо дня в день борются за спасение каждого больного. Смертность для нашего населения очень высокая.
переносится очень тяжело, то есть людям не хватает воздуха, они вроде дышат, а вдохнуть не могут, не поступает кислород. Они все на потоке кислородном, кому не помогает, мы их на аппарат переводим. То есть нужно немножко себя поберечь, своих близких поберечь. Врачи не устают призывать граждан воздерживаться от посещения массовых мероприятий, соблюдать элементарные правила социальной защиты и не бояться вакцинироваться. Все пандемии в мире лечатся вакцинацией. Чуму выиграли с помощью вакцины, оспу выиграли с помощью вакцины, корь выиграли с помощью вакцины, грипп выиграли, в конце концов, испанка с помощью вакцинации. И это не исключение. Посмотрите, вон есть страны, которые 100% привились и абсолютно ничего уже не боятся. 100% населения. Я сама привитая уже 4-й месяц. И, как видите, живая, здоровая. Чем больше привьются, тем больше у нас будет коллективный иммунитет, и эта инфекция уже как бы не будет искорениться. Люди должны сами осознать и прийти к этому. Не верить никаким публикациям, не верить никаким высказываниям. Пусть идут и вакцинируются. Несмотря на то, что в республике действуют ограничительные меры, массовые мероприятия все же проводятся. Каждому из нас стоит задуматься о последствиях нашего беспечного отношения к болезни в целом и вакцинации. Ведь именно от нас самих зависит наше здоровье и здоровье окружающих. Алика Трапшталек Варацхеля, Алексея Гухава, Абхазское телевидение.